как страшно! 300 грамм докторской колбасы, пожалуйста. Погнали дальше. Курва! Ха-ха! Твою мать! Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Твою мать. Доброе утро. Мы находимся в хостеле города Перну. 17 евро ночь. Со мной в комнате спало только 3 человека из 8. Ну, 2 человека, я был третий. Все, в принципе, нормально. За свою цену все окей. Блин, я так обгорел, у меня так все, правда, болит. Вот, но пора пойти позавтракать и ехать дальше. Варшава, Таллин. Неплохо. Курва. А, курва! Панельки. Совет. Значит, какие у нас сегодня планы? Сейчас я поеду посмотрю Перновскую железнодорожную станцию. Она мне немножко интересна. У нас почему-то сюда поезда больше не ходят, но да. Я сегодня посмотрю много памятников. Ну и вообще хотелось бы сегодня покинуть страну. Вот. Ну и еще у нас одно особое местечко, которое я сейчас разглашать не буду. Ладно, пора позавтракать. Мы находимся на железнодорожной остановке Перну. И поезда сюда не ходят уже с 2018 года. Вот так и я здесь гуляю сейчас. Ни рельс, ни шпал, ничего тут уже не осталось. Все убрали. Только один грустный перрон стоит и гниет. Ну, это бетон, но вы поняли. Вот. Грустно, конечно. Я представляю суда на поезде. Насколько я даже понимаю, местные даже очень требуют этого, чтобы все-таки было железнодорожное соединение с Перну. И вроде как оно будет, когда у нас закончится проект Rail Baltica. А когда он вообще будет, ну, фиг его знает. Потому что, насколько я знаю, сейчас строительство только в первых фазах. Советский знак, ворота и почтовый ящик. Блин, мне бы такой. Еще и функционирует. Ну, там, походу, мусором забит теперь. Но он рабочий. Мне бы такой. Заброшечка. Остановочка. На которой дерево упало. Что я заметил, не работает ни один светофор. И нету ни одного здесь поезда. Пустота. Жаль. А ведь сюда поезд мог бы ходить. Вполне. Рельсы есть, шпалы есть. Что еще надо? Светофоры тоже можно зажечь. Тоже, думаю, не проблема. Так, тихо.
и грустно. Какие сиденья советские. Надо обязательно сюда присесть. Лепота. Вроде старая гнилая рухлядь. А сколько радости. Да, что-то мне подсказывает, что поезда на Таллин сегодня не будет. Ладно, здесь все, что интересное было, мы посмотрели. Надо перейти дальше. Что-то не нравится мне этот звук. Блин. Не, ну хорошо, что вообще строят ее. Но, блин, это будет стрёмно. Конечно. И 10 километров сейчас такое будет. Ну да. Ну, мне ничего не поделаешь. Мне надо на Ригу. Ну, здесь асфальт, по крайней мере, хороший. Но сейчас мы будем с машинами вместе ехать, блин. И вот это будет стрёмно. Хорошо, тут скорость небольшая. Сорри, поларуми. Так, делаем остановку. И надо посмотреть, что там внутри. Что-то она совсем прямо... Совсем скрипит. Может, просто камушек попал или что-то. Блин, надеюсь, подшипники целые, а то я запасных с собой не брал. А SPR я тоже уже уехал. Ладно, надо открыть, посмотреть, что там. Ну, хорошая новость в том, что подшипники сами вроде как целые. Только я не могу понять, что заставляет их так адски скрипеть. А может и могу понять. Это вот эта пыль и камушки, которые мы там поймали. Блин. Конечно, у меня нет нормальной смазки для велика. Я не хочу всю старую тоже. У меня только салфетки есть, что я могу сделать. Ну да, здесь та же история. Ну, хоть подшипники целые, это самое-самое главное. Но они так тяжело крутятся уже, потому что они все в грязи и в пыли. Естественно, как-то промывать я это сейчас не могу. И всю смазку я не могу стереть бумагой, потому что у меня нет другой новой. Так бы я нормально их протер бы. Начинаются проблемы. Собрал все колесо, оно теперь крутит нормально. Все здорово. Но решил я нажать на тормоз, и она вся нафиг оборвалась. Видимо, тормоз был слишком чувствителен. Ё-моё. Надо было, конечно, это делать у заправки, чтобы сразу и руки можно было помыть, но что-то он такие сильные скрипы стал издавать, что меня это аж напугало. Вот. О! Теперь, кстати, педали тоже крепче. Так, у нас оборвало тормоз. Посмотрим, выдержит ли эта штука или нет. Надо будет теперь тормозить еще осторожнее. Вообще надо испытать, он теперь едет или нет. Потому что что-то он стал очень хреновенько ехать. Может быть, придется опять все разбирать. Ну, катится, это уже знак чего-то. Ну-ка. Так, ну, тяга есть. Это уже хорошо. Он не скрипит. Так, тихонько тормозим. О, окей. Теперь у нас тормоз по-другому работает. Более резко. Но он есть. И самое главное, велик едет. Надо собираться ехать дальше, а то я потерял здесь час. Мне еще надо на заправку заехать, руки помыть.
А то вон ручища мои какие. Я ж добыл. Не, назад я не поеду, я поеду только вперед. Так, ну что ж, ладно, хоть что-то. Так, ну что ж, все погрузил я обратно, вроде все собрал. Теперь надо будет, конечно, поосторожнее. Надеюсь, я сегодня хотя бы так откатаю нормально. Может быть, вечером тогда снова переберу. Ну что ж, погнали. Блин, сейчас аж непривычно, что так тихо. Ну да, сейчас минимальный скрип. Ничего, я думаю, он скоро вернется. Но самое главное, мы едем. Мы едем. Все-таки где-то у нас, так сказать, красные памятники еще встретить можно. Вот их потихоньку, да, убирают все. Это место такого ужасного события. Важно помнить такие моменты. Грустно все это. Просто ужасно. Вообще война — это ужасная вещь. Сразу ее не достать. No, tule nüüd. Это место посещало семейство Романовых. Вот так. Здесь был русский царь Александр Александрович, Мария Федоровна и Алексей Александрович. Теперь дорожка прямо на Икла. Ну, не знаю я. Я дебилок. Потому что я только что был в Перну, в большом городе, где есть магазин электроники. И я не купил себе новую карту памяти. А это только что заполнилось. Но зато здесь есть мост, который по цветам такой же, как мой велик. У которого проблемы теперь с тормозами. Не, ну он тормозит вроде как, но да. Он опять оборвал это. Ладно, погнали дальше. Выехали мы обратно на шоссе и остановились в дорожном кафе. И вот за 5,50 у нас вот такая офигительная лазанечка. Надо ее попробовать. Такая домашняя. Нормально. На всякий случай снимаем телефонный номер. На случай, если мне надо будет позвонить. Хотя, если они так же хорошо чинят велосипеды, как они вот отреставрировали это сиденье, ну, тогда я не знаю. Ручек нету. Ну, я, конечно, пипец как объелся там. Хотя, если честно, лазанья была так себе. Мне кажется, фарш не самый свежий был. Будем надеяться, что да, нормально все будет. Но я в магазине увидел вот такие вкусняшки. Такое мороженое интересное и петушок. Таких петушков очень давно уже не видел. Ну, петушка потом, а мороженку сейчас. Ну что ж, пока я не придумаю, как мне освободить игрушку, или где-то найти карту памяти на нее новую, будем снимать дальше на телефон. Все-таки скрипит. Сильно скрипит. Но едем, мы ничего не можем сделать. Едем, как едем. Мы едем в далекие края. Хорошие соседи, веселые друзья. Надо было стать оперным певцом. Me ei ole vabad teiste armust, vaid oleme vabaduse ise kätte võidelnud.
Константин-Пец. Мы не свободны от милости других, а сражались за свою свободу. Мы приехали в Тахкуранна, где находится месторождение первого эстонского президента Константина Пеца, который служил президентом у нас с 1938 по 1940 год. И вот здесь поставлен очень такой большой и красивый памятник. Сверху мы видим 3 льва, как у нас на гербе эстонском. Ну и вот сам Пец тоже здесь есть. Здесь сделан очень такой красивый парк. Здесь довольно тихо, то есть от главного шоссе мы на 500 метров отъехали. И да, здесь очень классно. Надежды мало, но... Конечно. Оказывается, церковь Тахкуранна — это церковь, где крестили Константина Пеца, первого президента Республики Эстонии. Интересно, я не знал. В этой церкви еще советский счетчик. Ничего не мотает, все выключено. Честно, начинает немножко раздражать. Романтик, you say? Qu'est-ce que c'est? Let's go. Я не знаю, чуваки, этот скрипт то приходит, то уходит. Сейчас нормально опять. Нам все равно стоит заехать на остановку. Circle K это уже у нас удобно называется. И посмотреть, может быть, там все-таки есть это масло. Просто чтобы было. Ну и надо бы водички взять, мороженку. Блин, что-то я задолбался. Все время здесь как-то в гору. Не знаю, вроде обещали романтик дорогу. Но что-то ни хрена она не романтик. Дорога как дорога. Прикольно, конечно. Тут хуторяне везде. Хутора. О, красота. Ладно, романтично все-таки. Харе место. Здесь, кстати, делают водичку, которая мне очень нравится. Мило. Тишина да покой. Как мы любим. Совет. Ну что, на заправке мы тоже не нашли ни смазки никакой подходящей, ни карты памяти. Хреново, чуваки, что я могу вам сказать? Ладно, вариантов у нас нету, едем как есть. Что-то попахивает советским.
советский столбик немножко пострадал от времени, кустик ему помешал. Мне очень нравится, да, что даже старые фонари, они тоже в стиле как НЛО. Здесь, да, все веет, так сказать, прошлым и космосом. Ну и, конечно же, как без заброшки в бывшем советском месте. Я тут нашел такую интересную вещь, как тарелка. Наверное, именно этой тарелкой связывались здесь с НЛО. Ну, с пришельцами. Ну, вы поняли, короче, Совет, асфальт. На фоне всей вот этой советской ценности могу упомянуть, откуда у меня такая... Я не могу сказать, что любовь, но вот откуда у меня такой интерес, вот, откуда у меня такой интерес ко всему советскому. Ну, конечно, поскольку я рос в 90-х, то я, естественно, рос со многими вещами, которые еще были, остатки Советского Союза. Заброшенный шкафчик советский. И у нас все это было. У нас были, да, старые телевизоры советские, и холодильники, Минский, Днепр, и малютка, стиральная машина. Короче, куча всего. И радио там и так далее. И поскольку я с этим всем рос, оно мне как-то более вот знакомо. Машина у нас тоже была Москвич-2140 Суперлюкс. Суперлюкс модель с электронными часами, заметьте. Вот, то есть да, мне просто всегда как бы вот нравились вот вещи из этой эры, там постройки и так далее. Вот. Это никак не касается политики. Плюс мне нравится очень канал Bold and Bankrupt. Кому интересно, на ютубе посмотрите. Поверьте, он использует слово «совет» гораздо чаще, чем я. А я использую это слово, как вы понимаете, очень много. Попей соленой водички, просволишься. Будешь как в маринаде, вкусненький потом. Мы находимся в центре отдыха «Космонавтика». Чем это место интересно? Во-первых, в советское время проводили исследования и выбрали для постройки оздоровительного центра, тогда он назывался Взморье, и выбрали именно этот пляж, поскольку он является самым солнечным пляжем на Балтийском побережье. Вот. И второй момент. Здесь останавливалась сама Валентина Терешкова. А те, кто не знают, то это первая женщина в космосе. Вообще, да, эта база была скрытная, она была не для всех. Здесь отдыхали космонавты, делились опытом, ходили вот в этих же песках, где мы сейчас с вами ходим. Это очень большое место такое истории. Но здесь мы опять попадаем на такой момент, что если мы зайдем на интернет-сайт данного заведения, то... Нет, там есть рубрика о нас, есть рубрика там, по-моему, даже именно об истории, и она пустая. Как мы помним с виллой Андропова, точно та же история и здесь. Просто история удалена, что очень грустно, я считаю. Это космонавты, камон, это же круто, это космос. Это вот там, кстати. Но, к сожалению, я не получаю зарплату как космонавт, чтобы здесь остановиться. Я сегодня буду все-таки спать в палатке. Я немножко отсюда отъеду подальше. Блин, я уже, правда, уезжал. Я тут увидел такой прикол. Все домики отреставрированы, и у них открыты двери. Блин. Никого нету тут. Ну, там есть кто-то, но...
Они смотрят прямо на меня. Реально, конечно, очень боюсь подхватить клещей, но что не сделаешь ради лайков. Лайк and subscribe. Блин. Люди спрашивают, почему ты не ходишь особо в шортах? Вот поэтому. Если хочется на какой-то столк сходить небольшой. Ё-моё, какая тут красота. Мы находимся в центре отдыха «Космонавтика», бывший взморье. Здесь отдыхали космонавты. И я могу здесь пойти на сталк. Здесь старые советские плиты еще. Электролюкс, ничего не советский. Хотя, может, они когда-то поставлялись сюда даже. Хотя странно. Ладно. Ух ты, козел какой-то висит. Ну да, вода все рушит. О. Электричество есть? Конечно, нет. Совет. Как тут прикольно. Несколько душев, туалеты. Офигенный сохран, конечно. Ух ты. Ну вот это я понимаю. Вау. Радиаторы. Тут не хватает, конечно, камина. Такие лампы аутентичные. Класс. Кстати, я должен вам сказать, очень большой такой домик, честно говоря. Электричество, по-моему, тут не работает. А тут что? Тоже кухонька. Ну, в принципе, они все одного типа. Я так понимаю. Ну да, здесь точно такая же комната. Но здесь пол целый. И тут, значит, у нас туалет, да? Ну да, сохран везде разный. Ну да, они типа как сдвоены такие. Ну вот это офигенно здесь. Да, тут немножко пол поврежден. У меня есть такая же дома. Это советский веер. Ну да. Советский веер. Да, они все одного типа. Ух, какие обои офигенные, да. Класс. Ух ты. Ух ты. Вот здесь прямо светленно. Вау. Красота. Класс. Окошки открыты. Сёську. Старая газета. Какого года? 97-й. Туалет. Совет. Какие обои стильные в туалете. Чуваки, что вы понимали? На вот этом матрасе
спали советские космонавты. Может быть, даже спали друг с другом, если вы понимаете. И на этой раскладушке тоже. Блин, мне нужна такая раскладушка. Не знаю, зачем. Вот. О, советская гладильная доска, смотрите. Класс. И она такая рухлая, что не сломалась. Да, советская. Класс. Ладно, пошли отсюда. Оп. Угу. Опять Янис увидел что-то прикольное. В таком месте бы тишиной балдеть. Нет, музыка. Людишки. Красиво, блин. Эстония очень красивая. Как мы еще удачно попали ручки взять. Прикольно. Не, все-таки да, разжигаешь огонь и сразу на душе становится как-то легче, что ли. Хоть какой, даже маленький, если огонь. Ну, здесь в Леме у нас дров не оставили, так что жгем ветки, которые здесь были. Хотя мы немножко сейчас тут поломаем эту полено, которая здесь. Топора, правда, нету. Вот. Палочку мы уже поставили. Потихоньку уже готовим кушать. Мы купили пельмешек. Будем пельмешки кушать. Вот. Так что отдыхаем на сегодня. Находимся мы в Леме. Мы 10 километров от границы. Считайте, все уже, Эстонию мы проехали. Что очень-очень круто. Скоро одолеем и Латвию, и будем в Риге. Вот, не могу дождаться. Обидно, конечно, когда люди не учитывают, что здесь они не одни и мешают другим спокойно отдыхать. Ну да, часто люди думают только о себе. Я слетел цепь уже 3 раза. Onwards to Riga! Всю страну на советском велосипеде. Тормоз тоже приделали как-то. Так, пробуем наш первый именно в Латвии купил латвийский квас. Мороженое, пожалуйста. Спутник. Он с Финляндии, и он едет на спутнике, тоже на советском велосипеде, аж в Австрию, где-то 15 км в час.